Я совсем не узнал тебя в этом халате. Зачем ты его надела? Я испортила свое серое платье в стальном шкафу. Я не хотела будить ее. Теперь у меня больше нет серого платья. Ты помнишь мое серое платье? Зачем ты говоришь о каком-то сером платье? Я его совсем не помню. Я думаю только о тебе. Всегда? Всегда. Даже когда тебя не вижу. Вот что для меня странно. Да, это странно. Но это хорошо. Значит, ты будешь обо мне думать всегда? Даже когда я уеду? Я ведь скоро уезжаю. Куда? Мы так решили с мамой, что нам лучше уехать отсюда. Я это знаю. Ну почему? Ты что, ненавидишь меня, как раньше? Никогда не говори мне об этом. Я сама не знаю, что со мной было. Я ненавидела и боялась. Теперь я хочу, чтобы ты был счастлив, Коля. Ну разве нельзя, чтобы были счастливы все? Ты, твоя мать, отец, тетя Надя. Почему? Может быть, можно. Не знаю. Мне пора. До свидания, Коля. Таня, разве ты сказала мне все? Разве это все? А разве тебе еще что-нибудь нужно, Коля?